Я не знаю ни одного человека якутянина, который переехал бы в Москву и стал какой-то, ну, не знаю, зазнавшийся, что ли. Или у него корона выросла. Ну, как бы для того, чтобы написать гадость, это же надо прям гадость, прям гадким быть человеком написать гадость. Согласна. Ранимый человек? Я раньше была ранимой, сейчас нет. Ну, я просто на этих людей смотрю немножко как на больных. Какой главный урок ты извлекла из первого брака, чтобы не повторять во втором браке? Да, не выходите замуж за иностранцев. Ну, как бы перелистнули, идем дальше. Не скрываете то, что сейчас положено? Да тут уже нечего скрывать, ну тут уже все уже. О, вот так хорошо, кстати, ничего не видать, да? Так можно? Надежда Ангарская, российская актриса, певица, телеведущая, участница шоу Comedy Woman, победительница реалити-шоу «Последний герой. Зрители против звезд». Родилась в якутском городе Мирный. Когда малышке было 5 лет, ее семья перебралась в город Нерюнгри, где будущая актриса провела детство и школьные годы. Имеет диплом математика системного программиста Якутского госуниверситета. Ангарской дважды удавалось стать мисс КВН и полюбиться тысячам поклонников игры. Зрители Comedy Woman познакомились с Надеждой в 2010 году, когда стартовал второй сезон шоу. После проекта в ноябре 2018 года Надежда представила свое авторское интерактивное музыкально-комедийное шоу. Двухчасовая программа «Надежды» — это увлекательный душевный перформанс на стыке стендапа, юмора, разговорного жанра и музыки. Известно также, что Надежда занимается разработкой собственной коллекции плюс-сайз одежды для женщин. Добрый день. Сегодня у меня в гостях певица, актриса, участница шоу Comedy Woman, победительница шоу «Последний герой» Надежда Ангарская. Надежда, добрый день. Добрый день. Добро пожаловать на родину. Спасибо. Как Я долетели? очень... долетели прекрасно. Что меня пугали? 6:45 лететь. Ты не боишься? Ребята, я 6 дней однажды на поезде ехала в плацкартном вагоне с цыганами, призывниками, дембелями и так далее. Поэтому не страшно. В самолете очень комфортно. Очень. Ага. Ну вот в предварительной беседе мы же сказали, договорились, Тыкать, что, конечно, да, да. будем Проткнем тыкать. к концу друг друга интервью. Якутия вот постоянно удивляет, и на сей раз тоже поразила, удивила своими морозами в марте. Я на самом деле, ну, во-первых, я, наверное, отвыкла. Я думала, что я отвыкла. Я вышла, а оказывается, это в марте уже должно быть потеплее, действительно. Ну, как бы, ребята, вы, конечно, хороши на характер, стойкие. Не зря мы всегда говорим, живем крепкого якутского здоровья, как наши якутские, да, морозы. Кто-то говорит сибирский, ну, хотя мы тоже там Восточная Сибирь, да, вроде как, но у нас как-то крепче все. Вот, поэтому, конечно, я так сразу вдохнула родной воздух. И думаю, я же еще севернее родилась. Но да, к хорошему быстро привыкаешь. Ну, в плане того, что температура в Москве сейчас немножечко потеплее. Есть ли тоска по Якутии? Вспоминаешь вот те времена, когда выступала на сцене, ходила на кружки, да, вот свое детство? Ну, у меня нет, безусловно. Знаете, у меня даже в стендапе новое направление для меня. Есть такой блог, посвященный Якутии. Понятно, что это там немножко другой, юмористический и более расхлябанный язык, скажем так, да, может быть, там не театральный, не эстрадный, не сценический, но я всегда признаюсь в любви Якутии и всегда по ней скучаю. И при первой же возможности я прилетаю. Понятно, что я не приеду, скорее всего, в отпуск уже, просто вот в отпуск. Но мне очень хочется в августе сходить, например, в тайгу за голубикой, там, за брусникой. Мне очень хочется сплав в июне, например, да, с друзьями. Конечно, хочется, но мы всему свое время. То есть когда-то... И ты скучаешь по этому времени, потому что когда-то у тебя не было семьи, не было детей, и ты такой свободный. Да, давайте, куда, на речку, на сочевой там, или на сплав какой-нибудь на 3 дня. Все, полетели, поехали. Было гораздо легче и проще это сделать. Из Москвы, конечно, сложнее. Но я думаю, что... любой человек, который здесь родился и прожил, у него внутри остается, конечно, ну как можно назвать, малой родиной. Я называю это своей родиной, потому что я родилась в Мирном, выросла в Нерюнгри, в Якутске часто бывала. Такие три города, которые постоянно соединялись. В Мирном я была 5 лет назад, в Нерюнгри я была, наверное, года 3 назад, может быть, 4. Ну, это радость для меня. Чаще в Якутске, по-моему, да? Ну, в Якутск нет, я в Якутске...
Мы даже с концертами как-то с Камеди сюда не доехали. Вот что удивительно. Я думала, может, когда-нибудь со спектаклями приедем. Ну, может быть, и приедем. Ну, вот сейчас я приехала одна, я этому рада. Вообще, спасибо за приглашение. Кому пришла такая замечательная идея? Мне пришла такая замечательная идея. Спасибо. Не будем говорить про последних героев, про камеди, да, мы затронем, конечно, в конце, да, но хочется узнать, кто вы больше, певица, телеведущая, актриса, как себя позиционируете и кем себя ощущаете? Ну, вообще, надо начать с того, что я, конечно, думала я всю жизнь, что я буду петь. Ну, я вот певица. У меня даже написано в трудовой первая запись «музыкант» в ресторане. Но не могу себя сейчас так позиционировать, потому что музыка мне не приносит денег, а все-таки это работа, которая, ну, если это работа, если мы говорим о певице, которая вот выступает конкретно, у нее есть. Не всегда мне это приносит, не так часто, не с такой периодичностью, как хотелось бы, да. Поэтому, выходя за рамки своего комфорта, я считаю, что люди всегда растут. И я, конечно, выйдя как-то в ведущий прямого эфира, я получила колоссальный опыт. Спасибо за это. Спасибо за то, что меня когда-то поверили продюсеры, тоже позвали ведущие, и все, и пошлась какая-то уже тема ведения, да, телепередач. Плюс понятно, что юмор, ну, я стала известной более, ну, понятно, с КВН, да, что мы там пели оттуда. Я пошла вот в Камеди я тоже пела, потом начала участвовать в каких-то сценках. И потом меня позвали в спектакли. То есть еще вот актерские какие-то открылись моменты. Но у артиста без актерских, и ведущий тоже. Ну, невозможно быть просто не артистом. Все мы такие, поэтому я не могу себя сейчас больше позиционировать с тем или другим видом, но деятельности, да. И диплом-то у меня математика, программист. Ну, то есть все собрала в кучу, понимаете? Оливье у меня получилось. Ну, как бы, и вот кого что-то выбрать не могу. Не могу сказать. Актриса, певица, телеведущая. Вообще для меня эти все вот... все, что как вот мне говорят и позиционируют. И я же не училась ни на актрису, ни на певицу, ну ладно, детская музыкальная хоровая школа, ни на ведущую, да. Поэтому мне всегда немножко такое приземленное ощущение, и мне всегда, ну не то, что не стыдно, а некомфортно в этот момент. Как будто я этого не заслужила, а меня так называют. Вот есть ведущие, великие там ведущие, которых мы смотрели, и тут как бы ангарская Это как синдром ведущая. самозванца? Ну да, вот типа того, ну незаслуженно. Но вы же поете, вас любят за ваши песни, за ваш голос. И спасибо большое. Но внутренне мне бы хотелось, чтобы у меня там неоконченное, да, музыкальное образование, я поступила как-то в МГУКе, отучилась 2 курса и просто не могла совмещать гастроли в Москве, жизнь в Москве, она дорогая, надо было платить за все. То есть либо отказываешься от гастролей и сдаешь сессию, да, либо как бы едешь, но живешь на вокзале. Либо как бы едешь, работаешь, но живешь в квартире, есть что тебе покушать и во что одеться, как бы, но без высшего второго образования. И я выбрала второй путь, к сожалению, ну, потому что жизнь диктовала свои условия. Всему свое время. В Нерюнгри должно быть музыкальное училище, либо театральное, либо какое-то высшего образования диплом получать. Не знаю. Или в Якутск ехать. Ну, тут, видите, уже был такой у меня. Видите, видишь. Ты приехала в рамках фестиваля «Мусустар». Я надеюсь, я помещаюсь в эти рамки. Потому что в кресле не очень уже помещаюсь, как бы. Фестиваль открывает новые имена, молодежи именно, да. Сейчас перед молодежью стоит огромный выбор, столько возможностей, да. Учись здесь, работай здесь, да. Можно и пойти помощником тех же продюсеров и так далее, и нарабатывать себе опыт. Но если мы будем говорить сейчас про творческие специальности, профессии, то ну, здесь сразу понятно, что у человека есть там желание, потребности, возможности, да, что-то еще. Но я все-таки, опять же, вот возвращаясь к теме, не очень я, скажем так, позитивно отношусь, когда приходит человек на какую-то передачу, говорит, встречаете там, ну, неважно, кто, Кристина, какая-то фамилия, там, не знаю, блогер. Для меня это, честно, вы учились на блогера где-то. И это с блогерами у меня постоянно происходит, такой конфликт внутренний. Потому что эти люди эксперты.
да, ну, есть, безусловно, там, не знаю, кулинария там подписано, что-то еще, медицинские какие-то, кандидаты медицинских наук, но у них охваты, и их так мало, этих подписчиков, что, ну, это действительно люди, которые знают своей профессии очень много. Ну, а блогеры, ну, что вы продаете? Я вообще в шоке, когда люди покупают там какие-то курсы за какие-то бешеные деньги. Что это вам дает? Я просто не могу. Ну, купите себе книжки по психологии, пообщайтесь с друзьями, посмотрите мир, откройте свой вот этот мозг, я не знаю, вкушайте, изучайте себя, понимаете, что лучше, что хуже. Ну, это мы сейчас окунулись, да, вообще в ту тему, которая мне действительно... Я бы не хотела, скажем так, чтобы мой ребенок мне сказал, хочу быть блогером. Это что? Вот как раз я хотела задать следующий вопрос по поводу будущего детей. Что вы планируете? Ты планируешь, да? Вот ребенок растет. Сейчас еще выбор стоит. Куда отдавать? Кружок продолжительностью на художку, там, танцевальные, вокальные и так далее. Сколько-то лет, либо все-таки дать ребенку выбор. Пусть на шахматы походит, на гимнастику походит, а потом порисует. Ну, на самом деле, чем больше, тем лучше занятость у детей в данный момент, потому что есть такой, как гаджет, типа телефона и телевизора. Вот, все равно это нас расслабляет, как родителей тоже. Потому что родители очень удобно. Я вот наблюдаю картины. Ребенок сидит в год, смотрит какой-то мультик и ест в этот момент. Удобно же, да? Ну, как бы он чем-то занят. Ну, то есть, а потом Ну, это слушай, уже все заходит в родители зависимость, да, в какую-то. И мне бы не хотелось. На самом деле, я, если рассмотреть интернет как глобальную сеть, и что, ну, как она появилась. И она же не просто появилась благодаря блогерам. Мы такие взяли телефон, начали что-то снимать. Она появилась благодаря инженерным мозгам, которые в это вложились и получили прежде образование, правильно? Которые написали какие-то алгоритмы, потом поняли, как это все хранить, как это все транслировать. Придумался там, не знаю, Bluetooth, Wi-Fi, интернет, спутники. Это люди придумали, не блогеры. Давайте с этого начнем. А блогеры уже этим пользуются. То есть мы, как обыватели, как пользователи, как люди, как что-то несем, какую-то информацию. Но прежде всего это инженерные способности человека, и ты их просто не придумаешь. То есть я сегодня буду снимать, как приготовить борщ. Ну нет же, да? То есть есть законы, по которым работает инженер-электрик. Есть законы, по которым строится там, не знаю, здание. Есть законы Ома, в конце концов, да, по которым тоже электрик не может без них работать. Соответственно, я считаю, что все специальности, искренне это считаю, что все инженерные специальности, они должны быть высокооплачиваемы, чтобы дети, когда они вырастут, могли пойти заработать себе такую специальность и знать, что у них будет светлое будущее, они будут зарабатывать деньги, а не мечтать о Бентли и всем остальном, потому что блогеры, которые транслируют, можно вообще не учиться, и вот смотрите, что я имею. Ну, как бы нет. Без этого, вы понимаете, что мы не сможем жить, к сожалению. Прекрасная мысль, да. Но не сможем. Тем не менее, сейчас идет борьба за аудиторию. Все медийные персоны ведут блоги, снимают какие-то рилсы, видео, истории. Но это способ популяризации. Вот, да. Что вы делаете? Вы сами прибегаете к этим инструментам? Нет, безусловно, я пользуюсь соцсетями, да, я что-то там выкладываю, безусловно, я что-то рассказываю, но это не на постоянной основе. Как есть вот люди, которые говорят, так, завтра мне надо снять 10 сторис, 1 рилс, еще какой-то пост написать. И посмотрите мою страницу, как в любой социальной сети, она, наверное, закончилась 3 дня назад. Последний был пост о чем-то. Сторисы, да, я выкладываю, я полетела туда, а мы здесь, ну, потому что людям иногда это бывает интересно. И еще это такая обратная связь. Потому что когда тебе в директ пишет кто-то, либо там в личных сообщениях задают какой-то вопрос, а у меня в основном вопросы были про похудение, несмотря на то, что как бы я сейчас не в той форме. Я с удовольствием девочкам помогаю, потому что я прошла большой опыт, и я знаю, что это такое. И диагноз бесплодия, и там ожирение 3-й степени, и врачи, которых ты ненавидишь, и врачи, которые тебя ненавидят. Ну, как бы это все было у меня, и я с этим делюсь. Я понимаю, что я бы могла вести, наверное, блог и каждый день рассказывать про инсулинорезистентность, про ожирение, не знаю, про гепатоз печени. Ну, зачем? Но это не ответственность ли за здоровье других людей, потому что... Но не рекомендовать. Вот мне даже пишут, вот вы там принимали такой препарат, чтобы похудеть. Я не принимала. Я сразу говорю, я не принимала такой препарат. Были другие, можете обратиться к моему доктору,
Я не скрываю этих имен, я уже не первый год с ними там, не сказать сотрудничаю, наблюдаюсь, да. Поэтому идите, консультируйтесь, я могу дать вам контакты или направить, либо сказать, как лучше сделать. Но ни в коем случае я никогда в жизни человеку не скажу: сидите там на такой диете, вам надо вот это, вот это, вот это. Потому что для меня, например, это не работало. Для меня работает другая история. А не было соблазна монетизировать вот это все дело? Нет, конечно, есть соблазны, но я не знаю, как это сделать. Ну, то есть у меня, видать, мозг немножко не заточен на это. Чтобы продать за 60 тысяч курс или за 50, или Ты за же 100. математик, информатик. Расписать все эти алгоритмы и Да, запустить. видать, мне папа говорил: а ты что хочешь, чтобы у тебя работа была какая? Вот ты скопала картофельное поле, вот видно твою работу. Ты хочешь, чтобы так было? Видать, мне надо, чтобы от работы мне было прям тяжело. Прям я, ну, не тяжело, а я прям устала. И чувствую вот эту вот удовлетворенность тем, что эти деньги я заработала. Все же я молодец. Ну вот как-то так. Я не ищу, наверное, легких путей. А надо подумать, да, над этим? Надо что-то монетизировать, надо что-то по-другому делать. Ага. Тебе комфортно встать все медийные персоны? Очень многие же пишут, да, быть узнаваемым. Вообще комфортно, потому как это же постоянно о тебе что-то пишут. Да? Вот недавно интервью, буквально вечер я посвятила тебе, посмотрела все интервью, ну не все, их очень много, но часть, больше 10 интервью в разные периоды. И ты очень часто говоришь о хейте, да, и говоришь, что сейчас я нормально отношусь к хейту, потому что это уже популярность. Ну да, мне то, что как-то сказали, что когда пишут гадости тебе, ну, отвечай. Либо я сначала даже чистила там в комментариях, потом просто перестала это делать, потому что твои подписчики, которые, ну, там, назовем эту публику адекватной, начинают говорить, что, ребят, ну, не надо. Я тоже считаю так. Если я вам не нравлюсь, мои мысли не схожи с вашими, мы с вами разного мировоззрения, ну, отпишитесь от меня. Зачем вы себя нервируете, насилуете? Ну, что я вам плохого? Я же к вам не пришла и сказала: ну-ка, подпишись быстро и смотри меня каждый день. И лайки мне ставь, и пусть у тебя настроение будет плохое. Я же так не делаю. Нравится — смотрите, не нравится — не смотрите. Просто мне хочется, чтобы, опять же, ну, какая-то жизненная позиция, не знаю, чтобы у человека поднимать ему настроение, а не портить его. Даже когда мошенники звонят. У меня тоже была история очень неприятная с мошенниками связанная. Я должна внести ответственность за то, что мы транслируем и говорим. Это отдельная история. Мне очень стыдно перед моими подписчиками, поэтому мы с ними решаем вопрос уже лично. Вот. А по поводу узнаваемости, ну, узнают в Якутии, конечно, узнают чаще, потому что я здесь родилась и выросла, и всем, кто якутяне, там, живем в Москве, я надеюсь, что Родина нами гордится, тем более мы в КВН играли, да, и как-то вот так все пошло. В Москве настолько много вот этих блогеров, людей, которых показывают по телевизору, каналов сейчас не счесть, передач тоже, ток-шоу, YouTube, то есть начинается. Это просто огромное поле. Да? Ты смотришь, как бы ты где-то его видела, потом вспоминаешь: да, точно. Актеры, певцы, музыканты, спортсмены, и пошло. Вот, поэтому не всегда даже ты успеваешь идентифицировать кого-то. Ты видишь и думаешь: да. Что-то похоже где-то. Да. Вот. Ну и тем более, что я не хожу в таких вот ярких каких-то... Меня однажды узнали в Ашане. Это было очень смешно. Ко мне подходит мужчина и говорит: а вы же Надежда? Я говорю: да. Он такой: а что вы здесь делаете? Я стою и думаю, что ему ответить. Говорю: ну я человек в магазине. Он говорит: в Ашане? Я не знаю, можешь сейчас говорить, нельзя, да? Как бы... Я говорю: ну да. Мы пришли с ребенком купить порошок. Вы не поверите, там яйца, молоко, чтобы все в одном здании. Но у тебя было хорошее настроение, ты ответила, да? А когда настроения нет, мы же не всегда в таком расположении духа. Или ты во всем всегда видишь юмор? Ну, нет, бывает, конечно, состояние, когда хочу: просто отстаньте от меня, и вообще сейчас никто не трогайте. Бывает такое. Но мне кажется, будет неуважительно. Я могу сказать, там: Надежда, можешь с нами сфотографироваться? Я говорю: нет, нельзя. И смотрю на человека реакцию. Ну, это не искренне, конечно, я говорю, я шучу. И человек, я говорю: да, я шучу, давай, конечно, сфотографироваться. Вот. Ну, в основном надо уважительно относиться к людям, которые тебя любят, скажем так, да, не фанатеют по тебе, нет, но которые тебя узнают и уважают твое творчество. Хочется нести позитива немножко, понимаете? Понимаешь? Потому что негатива и так хватает.
А вот позитивчика немножко в нашу жизнь можно. Почему? Я хожу, да, вот хожу в обычные магазины. Я даже могу на метро поехать. Сейчас мне уже тяжеловато, но... Кстати, по поводу метро. Проанализировала также и соцсети, да, Ага. и весь блог, и большое количество комментариев и просмотров набрало видео, где ты едешь в метро и говоришь, будут подавать, когда подадут еду или что-то такое. Ну, шутка, да, Я не помню. юморной Ага. такой ролик, да, но люди очень, ну, так отреагировали. Господи, ты почему строишь себя звезду? Проехаться на Я метро, поняла, это я что вспомнила, такая да. там Это было МЦД, у меня машину забрали в ремонт, и мы с ребенком, с моим будущим мужем ехали на тренировку. Я первый раз съехала на МЦД, но как бы люди, которые, я говорю, учитесь понимать юмор, но если как бы я никого ни в коем случае не хочу обидеть этим, наоборот, это прикольно. Я даже, у нас открыли новую ветку метро, то есть большую линию, да, я говорю, мне надо поехать посмотреть, мне просто хочется. Мне муж говорит, зачем тебе это надо? Я говорю, мне просто интересно, ну как бы это же прикольно. Я ни в коем случае не говорю, что в метро ездят там какие-то недостойные, да вы с ума сошли, что ли? Я вообще уважаю метро за то, что можно спланировать все. На машине я езжу исключительно потому, что мне далекое расстояние, а я езжу с ребенком, да, плюс вот это была пандемия, да, плюс-то комфорт, да, безусловно. Даже постоять в пробке, это как у тебя офис на колесах, ты никого не зависим, музыку можешь послушать, позвонить, поговорить, решить какие-то вопросы, отправить сообщение, записать даже какой-то ролик и сказать, что ребята, встречаемся там-то, там-то. Но чтобы я людей, которые пользуются общественным транспортом в каких-то условиях и даже частичкой своей души воспринимала с пренебрежением, ну как бы это вообще не про меня. И это люди пишут, которые меня не знают. Потому что я, ну как бы мы в Якутии выросли все, мы простые люди. И я не знаю ни одного человека якутянина, который переехал бы в Москву и стал какой-то, ну не знаю, зазнавшийся что ли, или у него корона выросла. Ну, мы простые люди, ребят. Вы просто, кто вот так вот пишет, они не жили в этих условиях, в этих суровых условиях, когда люди, они... Я вообще говорю, что в Якутии люди, вот сказал, сделал, правда. В Москве я неоднократно встречалась, к сожалению, когда человек говорит одно и не делает этого, либо делает по-другому. Я с такими людьми, честно, не общаюсь и не хочу работать, потому что для меня это, ну, мой мозг якутский, короче, он этого не понимает. Вот мы сказали завтра, не знаю, в 7 часов встречаемся там и вот решаем какой-то вопрос, да? Вот я прихожу в 7, а человека нет. И ты такой сидишь и думаешь, ну и? Я там, у меня там что-то случилось, не знаю, там колесо сдуло. Ну напиши, позвони, сообщи, перенеси. Ну как бы не безответственность какая-то. Я говорю, а здесь без шапки выйдешь, все, на неделю слег. Ну, ответственность должна быть. Варежки забыл, руки отморозил. Ну, правильно? Ну, мы немножко конкретнее. Правильно, я согласна, да. И в защиту тебя хочу сказать, что ты очень настоящая во всех интервью, да, потому как и отсылка там про детство, про вот эти стоячие носки, да, ты рассказываешь, да, просто идет выборка, да, и в социальных сетях вообще в запрещенных, да, сейчас действительно идет какой-то выборочный контент, и сразу считать информацию невозможно, да, потому как там идет реклама, потом какой-то юмор, да, какие-то презентации, стендапы, концерты, и ощущение действительно, что очень занятой медийный человек, да, и интеграция вот этого ролика. И поэтому складывается такое отношение, кто сидит только в соцсетях. Пусть так будет. Ну, кто-то мне вообще пишет, что вообще кто. Ну, вот там, я не знаю, как выбирается система, это, да, в этих... алгоритм как работает, что по интересам может, типа, посмотри вот этот ролик. И вот человек заходит, говорит, ты вообще кто? И начинает мне какую-то гадость писать. Ну, как бы для того, чтобы написать гадость, это же надо прям гадким быть человеком написать гадость. Согласна. И попытаться тебе... Зачем вы пишете? Чтобы испортить настроение? Чтобы мы о чем-то задумались? Ну, как бы, что? Вот я конкретно тебе, там, Дима, на диване ты сидишь, я тебе сделал что-то плохое, или там Олег, или Катя, или Наташа. Пишут толстая жируха. Ребята, я сама про себя все знаю. Мне в зеркало, я не слепая, я вижу все это в зеркало. Но есть просто между нами есть разница. Да? Я не вижу, кто ты, что ты транслируешь и как ты сейчас выглядишь. Но я знаю, что пройдет время, и я буду возвращаться в свою форму. Через слезы, пот, усталость, недосыпы, не знаю, недоедание. Я буду возвращаться в форму, которая мне комфортна.
Но сейчас, в данный момент, или то, о, ты растолстела, нифига себе, люди пишут, вы больные, блин. Ранимый человек? Я раньше была ранимой, сейчас нет. Ну, я просто на этих людей смотрю немножко как на больных. Ну, правда, вы на себя посмотрите, своей жизнью займитесь тогда. Просто человек, у которого есть над чем подумать, о ком заботиться в своей жизни, он никогда не будет писать эту ерунду людям, из которых вы лично не знаете. И либо если даже напишет лично, скажет, на, ты что-то тут палку перегнула, как бы, да? Да мне мои друзья скажут больше. Вот друзей своих, я говорю, друзья у меня просто, это я благодарю Бога за своих друзей, за своих знакомых, за своих коллег, потому что они всегда говорят правду. Плохо, хорошо, и от этого мы растем. А когда друзья подхалимы, все у тебя классно, ты вообще замечательно, и тебе так идет, и так хорошо. Ну, ребят, камон, я знаю, что мне сейчас так нехорошо, ну, как бы это интересное положение просто женщин, да, ну, и мне все, и они мне говорят, ну, ты же вернешься в форму, ну, то есть искренне, по-настоящему, и в этом и есть дружба. Поговорим о личном. Тоже в прессе очень часто пишут о делах любовных, да, о браке, о знакомстве в соцсетях и так далее. И мы не будем эту тему трогать, да, прям уходить туда. Просто хочется узнать, какой главный урок ты извлекла из первого брака, чтобы не повторять во втором браке. Да, не выходите замуж за иностранцев. Вот. Это мой главный совет. Я даже когда уезжаю сейчас подружки, кто-то там жить за границу, вот он такой классный, я говорю, да. Просто первое и самое главное, что вы мыслите и думаете на разных языках. Даже юмор, который ты понимаешь на русском языке, ему сложно перевести на его. Любой язык мира. Русский, он уникальный язык, как любой язык уникальный. Но у нас юмор такой. Как была такая реклама даже, да, учи русский, чтобы понимать юмор. Сложно общаться с человеком, который думает, ну давайте представим, мой бывший муж думал на арабском, я думала на русском, и нам надо было соединиться в английском, чтобы друг друга понять. Мало того, что менталитет совершенно другой, мало того, что характер совершенно другой. Ну, то есть там это все вот соединилось в такую какую-то огненную смесь. Но я считаю, что это мой опыт, это моя жизнь. Все, конечно, мне говорили, это вообще просто как такое можно найти, там, выйти так замуж. Ну, как бы, да, я вот в омут с головой и, как мне называется это слово, когда авантюристка, наверное. Ну, вот, было интересно, ну, весело же было, ну, чего, есть о чем поговорить, что вспомнить. Ну, как бы, перелистнули, идем дальше. Зато шутка разведенка с прицепом очень Да. хорошо зашла. Да. До сих пор репостят. Но это не шутка, это правда. Это случилось на последнем герое. Мне там уже нас оставалось очень мало, и каждый день мы же без телефона, без ничего, общение становится очень близко. Как будто бы ты людей знаешь уже там по 5 лет. Но я говорю, что год там, день за год просто шел. Под конец уже шел. И мне говорят, ты же знаешь, что ты РСПшница, да? Говорит, ты же РСПшница. Я что это такое, вообще не знала. Разведенка с прицепом. Я говорю, ну ладно. И прошло 1,5 года, прежде чем я или 2, я просто забила в браузере, что это такое. И мне первое, даже не переходя на, там, не найти, а просто сразу вылезло вот это определение. И они обидные все, к сожалению. Но это тоже, я считаю, что неправильно, нечестно по отношению к женщинам. Не все женщины ищут для себя мужика, который будет только вот их содержать. Ну, это неправда. Но я считаю, все равно это правильно. Если мужчина берет женщину с ребенком, будь добр тогда. Как бы бери на себя ответственность. И вообще хотелось бы, конечно, чтобы мужики были сильнее женщин. Но мне кажется, что мы живем в такой мир, когда женщина становится сильнее мужиков. Сегодняшний муж. Так, да. Давайте о нем поговорим. Сегодняшний муж, вы же с ним знакомы. Не в соцсетях, да. Да, не в соцсетях, но вы отводили ребенка в кружок, да? Да. Там и познакомились. Так случилось, да. Так случилось. Кто сделал первый шаг? Конечно, он. Я чем могла помочь? При том, что у него были отношения, Красиво у меня были посмотреть. отношения. Нет, я смотрела на него и всегда восхищалась. Думаю, вот это мужик, такой молодец, с детьми работает, такой конкретный, у него так все слажено, такая крутая команда. И вообще я просто смотрела, как харизматично он смотрится на поле. Его слышно больше всех было просто. Вот играют, представляете, 3 поля, там дети на маленьких, да, территориях, и его больше всех слышно. И вся наша команда, и там... я прям даже гордилась. Когда я к этому отнеслась не очень серьезно, когда он позвонил, сказал, что я хочу предложить вашему сыну, написал мне сыграть за мою команду там.
в турнире. Вот, я думаю, ну ладно, ну пусть идет. Купила ему там бутсы, что-то, гетры, защиту. Все, форму выдал. Ну и пошел. Я несерьезно отнеслась. Но когда я пришла туда и увидела, как пацаны играют в 6 лет, в 7, я смотрела на это все, у меня, ну, скажем так, перевернулось вообще с ног на голову ощущение от детского спорта. Потому что это не школы, то есть не академии спортивные, а это вот, ну, как бы любительская, то есть это частная школа, да. Но это очень круто. Это захватывающе. Это как чемпионат мира. Я каждый раз переживаю. Поэтому я вот 2 месяца не ходила на их турниры. Говорю, не, ребята, это без меня. Я просто... Какой результат? Не скрываете то, что сейчас положено? Да тут... Планируешь материнство спокойное, либо же все-таки будешь Ага, лежать, очень работать? спокойное. Спокойное просто невозможно. Нет желания полежать? Не, желание всегда полежать есть. Но как-то я полежать и поработать. Ну вот я же согласилась прилететь. Но я даже не думала не соглашаться. Единственное, спросила врачей. Они... Одна не знает, другая была против, третья говорит, лети. Короче, я выбрала третий вариант, думаю, ладно, полетели. Ну, потому что я, да, наверное, активная сумасшедшая мамаша, кто так скажет. Ну, не знаю. Короче, я не отношусь к тем женщинам, которые принеси мне апельсин, я хочу мандарин, укради для меня банан, хочу понюхать резину, клей, давай заведи тут машину рядом со мной, бензин должен быть 92-й. Нет. Короче, у меня такого нет. Мне кажется, я говорю, ты вообще благодари Богу, что ты такая жена. Она ничего не требует, сама все пошла, сделала. Для меня было самое вкусное хлеб, молоко, масло, хлеб с маслом. Вообще, Надежда, что не ела. после рождения ребенка? Уже съемки стоят у меня. Буквально в том же месяце. Не буду больше ничего говорить, но как бы надо, да. Кино? Потому что... Нет, это не кино, это передача. Ну, кстати, вот, да, и вот заговорили, вернулись, что это ведущая. Но надо немножко, конечно, подсдуться, ребята, девчата. Что для тебя счастье? Счастье? Меня, кстати, сегодня уже спрашивали, так интересно. Для меня счастье, оно мимолетное, конечно. И не может быть человек быть счастливым круглосуточно, ежемесячно, ежегодно и вообще круглогодично. Здоровая история. Да, это надо быть под чем-то. Я дико извиняюсь, но это правда. Вот. А для меня счастье — это когда вот стоит передо мной цель какая-то, да? Ну, например, даже там, вот у меня был концерт недавно, и так случилось, что поздно спохватились, и я поехала вообще одна. Без танцоров, без музыкантов, то есть одна, в Ленинградской области. И я стою и перед концертом думаю, боже мой, как вот я сейчас выйду. Для меня это был такой, маленький стресс, но все-таки это, опять же, рост. Потому что я была одна. Я думаю, 1,5 часа я отработаю. Я отработала 2 часа 10 минут. Я была сама в шоке, что так случилось. И вышла, когда зашла за кулисы, зашла в гримерку, села, начала снимать туфли. И тут я поняла, что, боже, какой я счастливый человек. Как это круто. Со мной рядом там моя семья, они все поехали со мной. Мы даже собаку с собой взяли. Вот, что люди аплодировали, им все понравилось, хорошие отзывы. И я получила какое-то удовлетворение. Не финансовое, а вот именно душевное. И вот здесь я счастливый человек. Когда у нас были концерты с Камеди, у меня даже были такие моменты, что вот мы сидим, ждем, там, какой-то номер идет, а ты за кулисами ждешь там свой выход, уже переоделся там в какой-то костюм. Я прям сижу и понимаю, что у меня сейчас вот накрыло прям счастье какое-то, волна такая пришла, что ты счастливый человек, ты делаешь работу, за которой... То есть ты делаешь любимое дело или занимаешься любимым делом, и тебе за это платят. Какое это счастье, да? И вот и здесь тоже счастье. Или когда ты приезжаешь домой, там, едешь и думаешь, ой, сейчас бы, не знаю, селедки с картошкой. Вкусно бы было. И ты приезжаешь домой, и мама тебе говорит, у меня есть якутский омуль, там, и картошку мы сварили. Ну, это же просто восторг. Ты даже не мечтал об омуле, ты хотя бы селедочки попробовать. И тут тоже такое, да, когда забота, любовь. То есть оно в разных сферах нашей жизни касается где-то. Застрял в лифте, тебя освободили, тоже счастье же, правильно? Ну вот. Конечно. Поехал, там, смотришь пробку, она рассосалась перед тобой, а вот и еще счастье. Но оно бесконечное, мне кажется, можешь смотреть и везде ловить. Но бывают моменты, конечно, когда я злюсь очень сильно на что-нибудь. Ну, бывает. Но это не счастье, это просто
И, кстати, должен же быть какой-то баланс. То есть если вот всегда счастье, то уже ты не понимаешь, что ты счастливый человек. Кстати, очень многие люди не замечают, что они счастливы. Я когда вернулся с последнего героя, я говорю, вы не представляете, насколько вы счастливые люди. У вас есть вода чистая из крана бежит. У вас есть горячая вода, она бежит из крана. Вам зимой не холодно, а летом не жарко. У вас есть кондиционеры, у вас есть центральное отопление. Я говорю, вы чего? У вас есть одежда, вы можете заказать еду на доставку. Вы можете, там вообще, у вас просто возможности, вы освобождаете кучу времени для того, чтобы расти как-то, ну, просто расти во всех смыслах этого слова. Ну, только не в этих, как бы в других. Вот. Не в объемах. Да, не в объемах. И это настолько счастье, что вы... А мы не ценим. Мы не ценим таких моментов, которые, ну, просто, казалось бы... Мой папа родился в Качуге, мама родилась в Житае. Вот они встретились, уехали в Мирный. И он всю... Сколько? 16 лет. Он носил на колонке, воду набирал и приносил домой. У нас не было воды в доме. То есть 16 лет. Вот у них сначала появилась одна дочка, потом появилась я, и вот в общей сложности он своих 3 баб вот таким образом мыл. И когда мы переехали в Нерюнгри, у нас появилась вода дома, я каждое утро слышала арию от отца, как он радовался, что есть вода из крана. Больше ему ничего не надо Счастье в было. мелочах. Счастье, да. Просто цените, что есть. Вам принесли, там, позаботьтесь, принесли кофе. Да, боже мой, ну это же просто... Там, ну ты же любишь там такое, там, да, кофе. Или водичку будешь. Ну это же тоже счастье, когда тебя любят, ценят, за тебе заботятся. Ну это же классно. А мы такие сидим, ой, я вот лечу в экономе, мне не нравится. Ребята, камон, вы летите на самолете, вы не едете в плацкарте или там в общем вагоне, да, 6 часов куда-то, или, не дай бог, там на лошадях. Ну это же тоже надо ценить все. А у тебя заболела голова, ты выпил таблетку, и она перестала болеть. А раньше такого не было. Спасибо, Надежда, за то, что нашли время поговорить с нами. Желаю, чтобы вот таких моментов счастливых в вашей жизни было как можно больше. Радостных моментов, творчества. Радуйте нас своим творчеством, сохраняйте вот этот позитив и сейте радость, любовь, добро всей вашей аудитории. Спасибо большое. Я бы тоже вам хотела пожелать, чтобы были новости у нас по большей части хорошие, веселые, позитивные. Вот. Но я думаю, что вы своей красотой у всех будете затмевать и радовать, и баловать даже вот, телезрителей и ваших поклонников, слушателей. Я думаю, что у вас их тоже немало в Якутске. Вас тоже останавливают и чем-нибудь угощают постоянно, да? Ну, Да, согласитесь? да. Спасибо. Спасибо. В гостях была Надежда Ангарская. Спасибо.